какое отношение к украинской армии, ну, уже у воюющих, да, русских солдат? Как украинцы относятся? Да, вот к украинской армии как относятся. Считают, что это там лучше, хуже, такие же, как мы. Вот какое отношение к профессионализму украинской армии? Да, я даже это да, нормально все? Есть разница в, там в по там в там по технике. Ну считается, что у, у русских там больше дронов, у украинцев меньше, там, и так далее. У кого у русских может дронов? <с> Нет, ну, у русских дронов очень мало, я вам скажу. Украинцев больше. Ну по мне так. Это вообще вот. Снаря снарядов дронов там все. Ну, в России как бы у них много снарядов, у них даже не жалеют, кидают так. Обмурования вот. а там никакого. Я же говорю, выдают. Ну, технику никакую не выдают. Тоже покупать за свой счет, кстати. Да? Да. Ну, мы скидывали, даже помню. Ну, я вообще мелочь дал ей на квадрик. Буханку пацан купил. То есть даже буханку он не разбил, ничего. В него прилетела птичка украинская. Ну и все, там трехсотый был. После госпиталя пришел, ему командир сказал, покупай новую буханку. Ему пришлось покупать новую буханку. Ну, как новый бэушный, ну, но, в смысле, за свой счет. В обмуровании никакого. Вот. Выдают тебе автомат и все. Ну, как бы, ну и уставной там броник, который весит 5 килограмм. И шлем, который вот так тебе <с>... на глазах висит. Все, бошки ничего не выдают. Ну, и пару рожков дадут.